ti sech na bag elve, sot ni souk katat kamnie, sot ni souk katiat kamnie, kak de la, eta novi Cadillac. Kak eta novi kak de la dingi vodak ma. Yo, pretuluski kak deliski uminiafsio, chiki piki de la. This is nice, huh? Cheers. Uminiafsio, chiki piki. Utibiafsio, chiki piki. Chiki piki. Net problem de Flagerian vlogs. Eta maya emblema za kadina kanal. Tut, kutaya tema papishis na kanal. Nizabi vai kala kochi. Najima é bistra. Dopo pa já levat na meu canal de Flagerian vlogs. Esse vídeo é pat pisani. Najima subscribe. Finis, man. Spasi ba bashoy. Inis abvait najima na kala konchik. Потому что я вижу, что вы не получаете сообщения, когда у меня новый выпуск. Пожалуйста, если вы еще не нажимаете колокольчик, иди и нажимай, пожалуйста. Прямо сейчас, man. Спасибо большое. Сегодня у нас есть горячая песня, горячее видео. Ты уже знаешь, что когда я снимаю реакцию так рано утром, это очень важно, ты понимаешь? Сейчас это 11 часов, 19 минут, понимаешь? Morgenstern выпустили премьер, если вы посмотрели мое предыдущее видео, которое я сделал сегодня, я проснулся в 6 утра, понимаешь? И сижу ждать этот премьер. Но я не дождался, пока я биву ван, пока я покушал, пока я все сделал. Премьер уже закончился. Вот поэтому сейчас я буду посмотреть эту песню первый раз вместе с вами. Песня называется Cadillac LG. Morgenstern, мой родной брат. My brother from another mother, if you know what I mean. Мой брат из другой мамы, ты понимаешь? Okay, guys, я буду тратить ваше время, давай сразу погнали на этот клип, man. Cadillac, это новый Cadillac. Подожди, надо громко это сделать вообще. Это уже... Это утро. Никому не мешаю. Короче, ребята, я выучил лирика, понимаешь? Когда этот песня вышел, мне сразу нравится, и скачал лирика и выучил припев, хотя бы, понимаешь? Let's go. Вот, это меня или это место? Это где он снимал этот клип по соси. Именно это место. Именно эти деньги, ты понимаешь? Это комната, где он снял по соси. Это что я сразу замечал. Let's go. Он качает эти деньги. Это называется ты богатый, ты понимаешь? Когда у тебя есть много денег, ты качаешь эти деньги. Знаешь что, братан, твой левел не сюда. Твой левел это уже как у Билл Гейтс, уже как Ибрамович, the owner of Chelsea. Billionaires. Это billionaire lifestyle сейчас, man, nigga. Как дела, это новый, как дела, делай деньги, бля, вот так, man. Вот, man. Этот клип он снял в этот кафетерия, этот дом, вот, не кафетерия, блин. И вот дом, короче, вот. Я не думаю, что этот клип будет в дом. Я думаю, что это шутка, что ли. Я думаю, что он будет снимать где-то на улице, потому что я видел его stories.
qui dit on ELG, ani pakatai tiazi takoe tricycle, takoe motocycle который есть три колески, tricycle, короче, вот. Но клип начинается в комнате, но посмотри дальше, что будет. Вот маленький Моргенштерн и огромный Моргенштерн вообще. Классный эффект. Не буду говорить, что это плохо, это классный эффект, man. Молодой пушки, эй, посмотри. Вы видите в небо там, это Playboy. This is a bunny. Это Playboy, это его цепочка такой. Можешь есть такой цепочка, где есть такой кролик, Playboy, заяц. Грязный заяц, короче. Посмотри, посмотри. Часы. Он сказал, что посмотри на мой часы. 3 на шее. 7 в жоп. Он стал дизать. Напиши на комментарии, что он там говорит. Часы. 3 на шее. Сотни сучка ко мне, сотни сучка ко мне, кадела, делай деньги, бля, вот так, мне. Блин, вот, это песня кайфучая песню, летнюю песню. Кстати, я был на, понимаешь, одно место, это типа пляж такой. Все люди в улице играют эту песню, все кафе, все места, они играют эту песню, это летнюю песню. Я уже тебе сказал, что ты уже убил это лето, короче, ты понимаешь? Ты сдохнул это лето. Это лето уже мертво. Сейчас это лето в мог, понимаешь? Потому что ты убил это лето, это твое лето. Эту песню очень кайфучий. Тип на мне, сочки. Я не помню, это лирика, да? Но я постараюсь. Тип на мне, сотни тысяч на баг ЛВ, сотни сука тят ко мне, сотни сука тят ко мне. Как дела? Это новый Cadillac. Делай деньги, блядь, вот так, man. Let's go. Летную бэнг-дэ-дэ-дэнг, манека, бляка-мука. Делай деньги, блядь, вот так. О, сейчас это другое место. LG. Слава Богу, что не снял в Моргенштерна дома. Сейчас мы видим другое, что-то нового, понимаешь? Let's go. Oh my God, что за ad-lib, man? Даже Амброс можешь так сделать. Это мой самый любимое место, ты понимаешь, в этом песню. Эджи, самое любимое место, где Эджи пил, это тот место, ты понимаешь? Это просто кайф, короче. Let's go! Фильм купе. Что за машина? Это Макларен, что ли? Напиши на комментарии. Я не вижу его знак на Романа, но я думаю, что это Макларен. Или Феррари. Vai назад, глянуть еще раз. О май гад. Не волнуйся, пожалуйста. Что за переход? Моргенштерн вообще есть такой переход. Все, если смотреть его влог, он есть самый сумасшедший переход, ты понимаешь?
No, é o dito, não tira os nose, вообще. Как дела, это нов, как дела, делай деньги, бля, вот так. Слава, что ты делаешь? Риана, Слава, что ты делаешь, пожалуйста, расскажи, что ты делаешь? Ты вообще, ты хочешь убить нас, да? Ты такой кайфучий бит. Ты хочешь, чтобы мы сдохнули, да? Слава, что ты делаешь, Слава, пожалуйста, расскажи. Эй! Это что его новый мерч Cadillac, это его мерч. Иди покупать, ребята, вообще, они красавчики. Morgenstern, супер-дупер, LG, классно, вы вообще красавчик, man. Закисы Катя ко мне, Cadillac, это новый Cadillac. Делай деньги, блядь, вот так. Oh my God, man, это писи классно, и этот видео тоже классно, супер-дупер, мне нравится, вообще, это огонь. Это огонь, man. Вообще, этот песня просто охуенно. И видео тоже классно, супер-дупер, man, мне нравится. Такая работа больше интересно, ты понимаешь? Такая работа больше интересна. Cadillac, вот. Guys, спасибо большое за просмотр. Кто еще не подписан, нажимайте subscribe, Finis, man. Кто еще раз, это Fly Jerry Vlogs. Давай, подписывайтесь на этот канал, нажимайте на колокольчик. Не забывайте, очень важно, нажимайте на колокольчик. Потому что я вижу, что в моем видео, в моем влоге или что-то, там куча мало просмотров. Может быть, вы не получаете сообщения, когда у меня новые выпуски. Вот, нажимайте на колокольчики. Йо, приветулюшки, как делишки, у меня все. Чики-пики дела, манеку, man. Ты же знаешь, а? У нас сейчас уже 50 000 подписчиков. Я благодарю вас, что вы подписаны, нажимайте на колокольчик. Каждый день будет новый контент. Чики-пики, нет проблем, The Fly Jerry Vlogs. Это моя эмблема, заходи на канал. Тут крутая тема, подпишись на канал. Не забывай колокольчик. Нажимай быстро.